Ну вот 10-я ночь, прогреваем, 2 положили. Бревнышко прогреем маленечко. Еще-то хватит. Хвои у нас много. Туда угли падают, а тут горит она. И это у нас все прогревается. Быстренько, короче, надья назреет. Принес малинушку, он как горит. Ого. Это точно там этот. Сук вон, но Как ты говоришь, это смола-то, нарост. Да. Дождик барабанит. Под дождик вообще спать хорошо в тайге. Надья горит и дождь. Ну, все, спим. Потом ночью. Смола опять загорелась. Дождик разбарабанился. Барабанит.